Про клеточное питание я слышала давно, но сама решилась попробовать 5 месяцев назад. Для этого были причины. У моего среднего сына хронический танзелит, это каждый месяц гнойные ангины с температурой, антибиотиками. Просто надоело уже. Взяла, лев начали рассасывать, причем мы всей семьей начали это делать. У него сейчас очень хорошие результаты. Миндалины, которые были просто огромные, приобрели нормальные размеры совершенно. Гнойной ангиной мы уже 4 месяца точно не болеем, антибиотики не употребляем. У меня у самой тоже очень, считаю, прекрасные результаты. Во-первых, у меня лишний вес ушел с 50 до 46 размера. Потом фиброзно-кистозная мастопатия. Диагностировали в 2019 году. В этом году после УЗИ ее не обнаружили. Проблемы по-женски были. Не хочу озвучивать, но они тоже у меня, слава богу, в прошлом. Вообще я стала энергичная, бодрая. Я на жизнь стала как-то иначе смотреть по-другому, уже как-то более позитивно. Какие-то уже мысли пошли как-то поменять свою жизнь, и мне это очень нравится. Мой муж тоже получил результаты. Скажем так, он очень сильно храпел, во сне плохо высыпался. Постоянно просыпался, дыхание во сне у него останавливалось. Совершенно случайно узнали, что он, заметили, что он тихо спит, спокойно, как ребенок. Когда начинаешь принимать это питание, проходят какие-то болячки, уже забываешь про это, что прошло. Скажу, что я ни минуты не пожалела, что 5 месяцев назад я послушала человека и стала его употреблять и своим детям давать. Ни минуты не пожалела. И вам рекомендую. Надеюсь, у вас будут шикарные результаты.